Здравствуйте, дорогие мои. Я доктор Елена Малышова. Сегодня мы с вами отправимся в увлекательное путешествие, чтобы навсегда распрощаться с этим изнуряющим кашлем, который отравляет жизнь. Представьте, ночь, вы пытаетесь снуть, но этот сухой лающий кашель раздирает горло, будто наждачной бумагой. Или, может, вас мучает влажный кашель, когда кажется, что в груди застрял тяжелый ком, который не дает вздохнуть полной грудью. Знакомо, это не просто дискомфорт. Вы знали, что хронический кашель может сократить вашу жизнь, если его не лечить правильно. Но не волнуйтесь, я здесь, чтобы поделиться проверенной системой, которая вернет вам легкое дыхание. Прежде чем мы начнем, пожалуйста, поддержите меня, поставьте лайк этому видео и подпишитесь на канал, это займет всего секунду, а для меня это огромная поддержка. И еще напишите в комментариях, откуда вы смотрите и который час у вас сейчас. Мне очень интересно. А теперь давайте вместе начнем наше путешествие. Кашель – это не просто раздражающий симптом, с которым мы привыкли мириться. Многие думают, что достаточно выпить сироп или таблетку, и все пройдет. Но вот в чем загвоздка. Кашель – это не враг, а наш верный союзник. Это природный механизм, который защищает наши легкие, выталкивая из них пыль, слизь, бактерии и вирусы. Проблема начинается, когда кашель становится хроническим, изматывающим, не дающим жить. Почему так происходит? Давайте разберемся. По данным Всемирной организации здравоохранения, от 10 до 20% людей старше 50 лет страдают от хронического кашля. Это не просто неудобство. Такой кашель снижает качество жизни, вызывает слабость, одышку и даже может привести к серьезным осложнениям. Возьмем, к примеру, Анну Петровну, 62-летнюю жительницу Новосибирска. Каждую зиму ей мучил сухой кашель, который длился месяцами. Она пила сиропы, глотала таблетки, но облегчение было временным. Все изменилось, когда она начала использовать систему, о которой я вам сегодня расскажу. И вот первый ага-момент. Многие не знают, что современные сиропы от кашля могут навредить, заглушая симптомы и оставляя проблему внутри. Когда мы принимаем препараты, которые подавляют кашель, мы, по сути, заставляем наш организм замолчать. Кашель утихает, но густая липкая слизь, полная микробов, остается в бронхах. Она застревает как клей, закупоривая дыхательные пути. Со временем эта слизь превращается в питательную среду для бактерий. Вызывая воспаление и новые приступы кашля, легкие перестают получать достаточно кислорода. Отсюда и постоянная усталость, тяжесть в груди и одышка даже при легкой прогулке. Это и есть тот самый застрявший кашель, который возвращается снова и снова. В советских санаториях, где лечили людей после тяжелых бронхитов и пневмоний, врачи прекрасно понимали эту проблему. Они не пытались заглушить кашель, а, наоборот, помогали ему работать правильно. Их цель была проста – превратить сухой мучительный кашель во влажный, продуктивный, который очищает легкие, а затем успокоить воспаление и укрепить бронхи, чтобы болезнь не возвращалась. Этот подход был настоящим золотым стандартом, и сегодня мы с вами возродим его. Система, которую я вам представлю, состоит из 3 четких шагов, и пропускать ни один из них нельзя. Первый шаг – глубокая чистка легких. Мы должны разжижить и вывести ту самую липкую слизь, которая закупорила бронхи. Второй шаг – мягкое успокоение. После очищения мы снимем воспаление и раздражение, чтобы горло и бронхи перестали болеть. И третий шаг – укрепление, или, как я его называю, бронхиальный щит. Мы восстановим защитные силы легких, чтобы ни одна простуда не могла вас больше одолеть. Эти 3 шага – очищение, успокоение и укрепление – проверены десятилетиями и доступны каждому. Пожалуйста, смотрите видео до конца, потому что в конце я раскрою секрет, как сделать ваши легкие такими сильными, что вы будете дышать свободно даже в 80 лет. А пока давайте разберемся, почему наш кашель становится хроническим. Все дело в 3 факторах – застой слизи, хроническое воспаление и ослабленный иммунитет. Когда слизь не выходит, она вызывает постоянное раздражение. Воспаление, в свою очередь, делает бронхи чувствительными, и даже легкий сквозняк провоцирует новый приступ, а ослабленный иммунитет не может защитить легкие от новых инфекций.
Наша задача — разорвать этот порочный круг. Вернемся к Анне Петровне. После того, как она начала использовать эту систему, ее шель стал влажным уже через 3 дня, а через 2 недели она впервые за годы спала всю ночь без приступов. Это не магия, а результат правильного подхода. В советских санаториях врачи знали, чтобы победить кашель, нужно не подавлять его, а направить в нужное русло. Они использовали простые, но мощные природные средства, которые мы с вами тоже применим. И не забывайте, каждый шаг этой системы важен. Если вы пропустите хотя бы один, эффект будет неполным. Итак, мы с вами заложили фундамент. Вы поняли, что кашель и то не враг, а сигнал, что легким нужна помощь. Вы узнали, почему он становится хроническим, и познакомились с 3 шагами, которые вернут вам свободное дыхание. В следующей части мы начнем с первого шага. Глубокой чистки легких. И я поделюсь с вами рецептом, который заставит даже самую упрямую слизь покинуть ваши бронхи. Готовы? Тогда до встречи в следующей части. Итак, дорогие мои, мы с вами разобрались, почему кашель становится хроническим, и заложили основу для нашей системы. Теперь переходим к первому шагу глубокой чистки легких. Наша задача — растопить и выгнать ту самую липкую густую слизь, которая годами сидит в бронхах, мешая вам дышать. И для этого мы используем одно из самых мощных природных средств, которые обожали врачи советских санаториев. Черную редьку с медом. Не спешите думать, что это банально. Я расскажу вам, как сделать этот рецепт по-настоящему санаторным, чтобы он работал на все 100%, а еще вас ждет сюрприз. Вы будете потрясены, узнав, что черная редька в 10 раз эффективнее большинства сиропов от кашля. Возьмите одну крупную твердую черную редьку. Важно выбрать именно черную, потому что она содержит большевшего активных веществ глюкозинолатов, которые, согласно исследованиям журнала «Клиническое питание» за 2023 год, стимулируют ферменты, очищающие легкие. Ищите редьку тяжелую, с блестящей кожурой, без вялости, чтобы в ней была максимум сока. Тщательно вымойте ее ткой под теплой водой, но кожуру не снимайте. В ней вся сила. Теперь острым ножом срежьте верхушку, как крышечку, и отложите ее. Ложкой или ножом аккуратно выскоблите середину, чтобы получилась аша с толщиной стенок около сантиметра. Не проткните редьку насквозь. Далее берем натуральный мед, лучше жидкий. Если мед засахарился, слегка подогрейте его на водяной бане, но не кипятите, чтобы сохранить пользу. Залейте мед в редьку, заполняя ее примерно на 2/3, оставив место для сока. Накройте срезанной крышечкой и поставьте в темное и теплое место, например, на кухне на 6-8 часов, лучше на ночь. За это время редька выделит целебный сок, полный фитонцидов, которые разжижают слизь, а мед усилит эффект, действуя как природный антисептик. Утром вы получите мощный лечебный сироп. Как принимать? По 1 столовой ложке 3-4 раза в день, через 15-20 минут после еды, чтобы не раздражать желудок. Пейте этот сироп 5-7 дней. Уже через 2-3 дня вы заметите, что сухой кашель становится влажным, а слизь начинает отходить. Не пугайтесь, если кашель сначала усилится. Это значит, что процесс пошел. Возьмем пример Ивана Сергеевича, 58-летнего москвича. Он мучился от сухого кашля месяцами, но после 3 дней с этим сиропом начал откашливаться, а через неделю почувствовал в груди. Это и есть глубокая чистка в действии. Но не пропускайте этот шаг, дорогие мои. Он фундамент всей системы. Теперь, когда мы запустили очищение, переходим ко второму шагу. Мягкому успокоению. После того, как слизь начала выходить, кашель стал продуктивным. Появляется новая проблема. Горло и бронхи воспалены, раздражены, словно натерты. Это першение, постоянная щекотка вызывают новые приступы кашля, и мы попадаем в замкнутый круг. Наша задача — потушить тот пожар, снять воспаление и дать слизистым зажить. И здесь нам поможет еще одно санаторное средство. Теплое молоко с секретными добавками. Внимание, если у вас непереносимость молока, замените его на козье или пропустите этот рецепт. Но для большинства это настоящее спасение. А вот и второй момент.
Многие не подозревают, что правильно приготовленный стакан молока может заменить целую аптеку. Возьмите стакан молока и подогрейте его до приятно теплой температуры, примерно как температура тела. Ни в коем случае не делайте его горячим. Это только усилит воспаление. Теперь добавляем 3 ингредиента. 1. Половина чайной ложки сливочного масла жирностью не менее 82%. Масло создает защитную пленку на горле, снимая боль почти мгновенно. 2 чайная ложка натурального меда, который смягчает слизистые и борется с микробами. И 3. Главный санаторный секрет – щепотка пищевой соды. Буквально на кончике ножа. Согласно исследованию Медицинского университета Москвы за 2022 год, сода создает щелочную среду, в которой бактерии теряют до 40% своей активности. Кроме того, она разжижает остатки слизи и моментально гасит кислотное раздражение, вызывающее ершение. Тщательно размешайте все в молоке и пейте мелкими глотками, растягивая стакан на 5-10 минут. Лучше всего делать это перед сном. Что вы почувствуете? Уже в первую ночь вы заметите, как горло становится мягче, першение уходит, а кашель перестает будить вас. Это как теплый бальзам для ваших бронхов. Пример. Мария Ивановна, 60-летняя жительница Санкт-Петербурга, после 2 вечеров с этим напитком впервые за месяц спала спокойно. Днем продолжайте пить сироп из редьки, а на ночь успокаивайте горло молоком. Так мы работаем на 2 фронтах. Пожалуйста, не останавливайтесь на этом этапе. Мы уже добились многого. Растопили слизь и сняли воспаление. Но впереди нас ждет 3-й шаг, который закроет ворота для новых инфекций и сделает ваши легкие непобедимыми. Смотрите следующую часть, потому что там я раскрою, как создать бронхиальный щит, который защитит вас от кашля навсегда. Дорогие мои, мы с вами проделали огромную работу. На первом шаге с помощью черной редьки мы растопили и выгнали застоявшуюся слизь из бронхов. На втором шаге теплым молоком с содой мы потушили воспаление, успокоили раздраженное горло и вернули спокойный сон. Казалось бы, победа у нас в кармане, и можно расслабиться, но здесь кроется главная ловушка, в которую падают почти все. Как только кашель отступает, люди бросают лечение, и через пару недель любой сквозняк или простуда возвращает все на круги своя. Почему? Потому что наши бронхи после такой битвы ослаблены, их защитная слизистая повреждена, а местный иммунитет не справляется. Наша задача на 3-м шаге построить мощный бронхиальный щит, который закроет ворота для инфекций, и вы будете потрясены, узнав, что обычное растение с вашего подоконника может превратить ваши легкие в настоящую крепость. Для этого мы используем легендарное средство советских санаториев. Биостимулированный алоэ, или, как его ласково называют, столетник. Это не просто алоэ, а специально подготовленное, чтобы раскрыть его целебную силу. Согласно исследованиям журнала «Фармакология», за 2024 год алоэ содержит ациманнан, который увеличивает активность иммунных клеток в легких на 30%. Нам понадобится взрослое растение, которому не менее 3 лет. Только в таком возрасте оно накапливает максимум полезных веществ. Выбирайте самые мясистые нижние листья длиной не менее 30 см. В них больше всего активных компонентов. Теперь важный секрет подготовки. За 2 недели до сбора полностью прекратите поливать алоэ. Да, ему нужен легкий стресс, чтобы запустить выработку целебных веществ. Затем срежьте листья общим весом 300-400 г, тщательно промойте их кипяченой водой и просушите. А вот и ключевой момент. Заверните листья в темную ткань или пергамент и положите в холодильник на нижнюю полку, где хранятся овощи. Оставьте их там на 10-14 дней. В холоде и темноте, как открыл академик Филатов, в алоэ образуются биогенные стимуляторы. Вещества, которые запускают глубокое восстановление тканей. Это как дать вашим легким строительный материал для ремонта. Через 2 недели достаньте листья. Они могут слегка потемнеть. Это нормально. Срежьте колючки и измельчите листья в блендере или через мясорубку до однородной зеленой кашицы. Возьмите 300 граммов этой кашицы, добавьте 300 г натурального меда. И 100 граммов сливочного масла жирностью не менее 82%. Для усиления эффекта можно добавить 100 граммов какао-порошка. Он питает легочную ткань.
Поставьте смесь на водяную баню и, помешивая деревянной ложкой, прогревайте на самом слабом огне, пока все не станет однородным. Здравствуйте, дорогие Не доводите друзья. до кипения, Я доктор остудите, Елена Малышева. перелейте в Сегодня стеклянную мы банку с поговорим о том, крышкой как справиться с и возрастными храните в пигментными холодильнике. пятнами. Теми самыми Это и темными есть наш пятнами на бронхиальный коже. щит. Здравствуйте, дорогие Принимайте друзья. по одной столовой Я ложке 3 доктор раза в Елена день за 30 Малышева. минут до Сегодня еды. мы поговорим о том, как Важно, справиться с этот курс не возрастными для быстрого пигментными эффекта, пятнами. а для восстановления. Теми самыми Пейте смесь темными 3-4 пятнами на недель, коже. лучше после этого, Здравствуйте, как дорогие кашель ушел. друзья. Я доктор Она Елена залатает Малышева. микроповреждения Сегодня мы слизистой, поговорим о том, укрепит как местный справиться с иммунитет и возрастными сделает ваши пигментными легкие пятнами. неуязвимы. Теми самыми Пример. темными пятнами на коже. Виктор Павлович, Здравствуйте, дорогие 70-летний житель друзья. Казани, Я доктор после месяца Елена приема Малышева. этой смеси Сегодня впервые мы за годы не поговорим о кашлял том, как всю зиму. справиться с возрастными Это пигментными работает, пятнами. потому что мы не Теми просто самыми лечим, а темными восстанавливаем. пятнами на коже. Теперь давайте подведем Здравствуйте, итоги. дорогие друзья. Мы Я с вами доктор освоили Елена мощную систему Малышева. из 3 Сегодня мы шагов, поговорим о проверенную том, как временем. справиться с возрастными Сначала мы пигментными очистили пятнами. бронхи черной Теми редькой, самыми затем темными успокоили пятнами воспаление на коже. теплым молоком. Здравствуйте, дорогие А теперь друзья. построили Я защитный доктор щит с Елена помощью Малышева. алоэ. Сегодня мы поговорим о том, Выполняйте как эти шаги справиться строго с по возрастными порядку, не пигментными ленитесь, пятнами. и вы не только избавитесь Теми от самыми кашля, но и темными вернете пятнами своим на легким коже. молодость. Здравствуйте, дорогие Вы друзья. будете дышать Я полной доктор грудью, Елена как в Малышева. юности. Сегодня мы поговорим Но, о том, мои как хорошие, справиться я с должна быть с возрастными вами честной. пигментными Все пятнами. рецепты, которые Теми мы самыми использовали: темными редька, пятнами мед, на коже. молоко, алоэ. Здравствуйте, Это дорогие активные друзья. природные Я вещества. доктор Елена Малышева. Если у вас Сегодня есть мы аллергия на поговорим о мед, том, как пыльцу или справиться с возрастными непереносимость молока, пигментными начинайте с пятнами. крошечной дозы, Теми самыми например, с темными четверти пятнами чайной на ложки, коже. и следите за Здравствуйте, реакцией. дорогие друзья. И Я еще, доктор если кашель Елена длится дольше Малышева. 3 недель, Сегодня мы сопровождается поговорим о том, одышкой, как справиться с слабостью или возрастными температурой. пигментными пятнами. Не Теми полагайтесь самыми только на темными народные пятнами методы. на коже. Здравствуйте, Обязательно дорогие обратитесь друзья. к врачу, Я сделайте доктор Елена флюорографию. Малышева. Сегодня мы Эти поговорим о рецепты том, как ваши справиться с помощники, но возрастными они должны идти пигментными рука об руку пятнами. с грамотной Теми самыми диагностикой. темными пятнами на коже. Пообещайте мне, Здравствуйте, что будете дорогие внимательны к друзья. своему Я здоровью. доктор Елена Малышева. Дорогие Сегодня мои, мы теперь у вас поговорим о есть не том, просто как рецепты, справиться с а целая возрастными система, пигментными которая пятнами. вернет вам Теми свободное самыми дыхание. темными пятнами на коже. Если этот подход вам Здравствуйте, близок, дорогие если вы верите друзья. в силу Я природных доктор методов, Елена пожалуйста, Малышева. поддержите Сегодня меня, мы поставьте поговорим о лайк, том, как подпишитесь на справиться с канал и возрастными нажмите на колокольчик, пигментными чтобы не пятнами. пропустить Теми новые самыми видео. темными пятнами на коже. На следующей неделе я расскажу, как дорогие укрепить друзья. иммунитет для Я тех, доктор кому за Елена 60. Малышева. Сегодня мы Это поговорим будет о том, как невероятно справиться с полезно. возрастными И пигментными не пятнами. жадничайте. Теми самыми темными Поделитесь пятнами этим на видео с коже. родными и друзьями, Здравствуйте, дорогие которые тоже друзья. борются с Я кашлем. доктор Елена Малышева. Возможно, Сегодня именно мы эта поговорим система о том, станет как их справиться с спасением. возрастными пигментными Берегите пятнами. себя, мои Теми дорогие, самыми дышите темными свободно пятнами на и до коже. новых встреч. Здравствуйте, дорогие